Ты чё, блядь, идиот? Пищеварение и снимет тяжесть. Мизин. Здорово желудку снимет. Для применения ознакомьтесь с инструкцией. Все уже прочитано за вас. Утреннее. Опа! Ох, не вынес. Ох, занос, ох, занос, ох, занос. Тихо, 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 тихо. Что она там, нормально? Нормально, нормально. Где-то коммунальный мост. Молодец. Твою мать, блядь, сука! Банда в рот, нахуй! Охуеть! Снято, блядь!
Че, ебанутый что ли? Долбоеб, сука. Останься со мной. 100-миллионная голливудская фэнтези Сергея Бодрова. «Седьмой сын». В кино с 1 января. Для детей старше 12 лет. Смотри кино на РЕН-ТВ. Самые лучшие мелодрамы. Самые убойные боевики. Самая нереальная фэнтези. Самые смешные комедии. Смотри кино с понедельника до четверга. В 20:00 на РЕН-ТВ. Для лиц старше 16 лет. РЕН-ТВ представляет самый теплый Новый год. В эти праздники соберитесь все вместе. Братья, сестры, друзья, старые и